раз петлей сбрасываем, возникают связанные руки. Связаны единым усилием горизонтальным. Вот они легли на плечевое кольцо силы. Нога поднимается, и топчущая нога. Мы его проходили уже многократно, помните? Оно как промежуточное везде у нас появляется. А можно еще раз показать, пожалуйста? То же самое. Не, то же самое, пожалуйста. Да, показывал я, но весьма агрессивно работает. Он весьма агрессивно работает. Вот, просто убираю. То есть то, что мы раньше делали мягенько, не оно. Правильно, по конструкции. Это надо хорошо ставить, хорошо нарабатывать. Сюда можно подливать и так далее. Вы должны поймать просто усилие от поясницы, хорошо поставленное. Вот. Не получается, да? Делаем. По форме. Пропустили. Оторвали. Да. Это делаю жестко, просто имитируя жесткость формы. Вот. Скрученная повиша вот сюда. Да. Проверить все очень просто. Вот, хуже все стоит. Хуже все стоит. Тоже все стоит. Все правильно поставлено. Просто вы промазывали мимо этой позиции раньше. Да, да. Нет, не так. Вообще не то, я заметила. Вообще не так, смотрите. Набираем ногой себя, в тянь-тянь, видите, втягиваем. И опять из ноги запорной выливаем усилие. Уже с двух ног пробиваем последнее усилие руками. Нет, нет. Это не вот это. Там мимо стойки проваливаемся. Смотрите, мы как раз вот этим усилием просто набираем точность поясницы. Смотрите. Мы двумя ногами попадаем во вращение поясницы. Да. Да, оно само ложится. А это центральное, одно из центральных применений ноги в лумене. Стопор концепт. Да. Он сам ложится, да, совершенно верно. Только надо понимать, что вы. Да, только надо понимать, что вы наступаете. Вы спешите. Смотрите. Потом спешите, еще что. Нет, вы пока не поймали зависание дентями, как бы чуть-чуть на диагонали. Вот. Вот вытягиваете ногу. И туда же ее поставить, чтобы с двух ног равномерно собрать усилие вот сюда. Вы то сюда падаете, то на задней ноге остаетесь, имитируете. Как раз задача 50 на 50 попасть. Точка юнь-тянь дали вам на позвоночник равномерное усилие, а не косое усилие. Почти у всех пока косое усилие. А это уже было в комплексе многократно, значит не поняли. Просто-напросто, значит не поняли. На себя, смотрите. Вот я на камеру делаю, нанес я удар. Потом отпускаю, смотрите, я на себя левой ногой собираю всего себя. Как бы еще раз на камеру, с этой позиции. Я себя тяну на вот эту вот ногу, смотрите. Да, вот это ближе. То есть поиск вот это вот равновесие центрального между двух ног. Не на одной ноге, не на второй ноге, а с двух ног поясницу найти.
вращение, смотрите, вращение на задней ноге делается, вот, чересчур сделал, вот на задней ноге делается, а здесь мы устанавливаем силу в руки даем просто, мы уже не вращаем, почти не вращаем. Просто даем максимальную точку зацепления с землей с этим вот шаром. И обратная сила должна еще войти в корпус и еще раз в руки. Да. Так, спешишь. Олег. Раз, все закончил, а теперь зачем-то новую ставишь. Надо. Ее собирают. Мы собираем и вот этой вот петлю еще раз ставим на землю. Вот это же собирающаяся петля. Отталкиваемся еще раз от земли, чтобы еще раз сила в руки вошла. Усиливаем движение, на самом деле. Ошибка центральная у вас сейчас у некоторых. Смотрите, выкручивать уже научились. Но вы уже сделали все движение вверх. Уже нечего остановить. Вы уже все сделали. Не доделали. Вот. До конца. Вот эти все полуоттенки между нотами, между группами. А потом руками, Юра, ты руками как делаешь. Вот ногой, смотрите, мы ногой должны себя, смотри, руки отпускаем, ждем, пока они всплывут, а всплывают они за счет оседания корпуса. Промежуточное положение. Потом еще раз вглубь идет. Вот. Потом оставим. Все равно одно целое, там нету этого. Не, Юра, мы делали движение. О, вот это теперь вот попал в точку, а теперь соединил в одно целое. Покрутим ногой, Плавно пока идет через поясницу, он передастся наружу. Теперь завершаем вращение. Смотрите, постановкой ноги мы еще находим углы. Дальше Ставим. продолжаем. Последние. Так, крутиться начал. На этом и завершаем. Все. Крутиться начал, она именно так. Да, Алена, вот это. Зачем ты Вот это? оно прошло, видишь? Я заметила, что Все да. то же самое, что Да, хотел, и только это пока ногой вот набери это еще 50 на 50 стоит. Одно Раз и дело. пошла вперед. Было. Тогда уже другой угол, тогда уже следующее движение открывается. А там его нет. Ну, уже есть. Отпустили движение. Вытянули руки и ног. Вытянули опорной ногой. Вот. Еще угол получился. Потом будем как теннисяне разбирать каждый миллиметр. Пока общую схему. Слышать надо. Понимаешь, что плюс 40, жара мешает понять. Углы вращения. Внутренний компас сбит у многих. Юра, лучше уже? Да. Причем делается оно будет быстро. Смотрите, эти два движения. Раз. Два. Промежуточное и начнется следующее. Да, Алена, близко к этому. Только за счет внутренних усилий тяг надо услышать все это. Чтобы весом не упасть мимо стоек, видишь? Вес просто падает мимо стойки. Что такое падение веса мимо стойки? Это значит, отраженной силы часть придет маленькая. Понимаете? Взаимосвязь веса, сухожильная работа, цигуна. Во-во-во. Да. И собираем мы себя внутрь позвоночника на самом деле. А вот это вот наступание проверяет, правильно вы собрали или неправильно, по сути дела. Юра, видишь, смотри, что сделал. Раз, сюда повел, а потом ногой. Смотри. Просто вот собираешься, и правильно ли ты собрался, по сути дела. Да? Каких терминов? Да, Миша, да, вот сейчас. О, попал. Попал, да, попал. Это потому что... Даже краем глаза видно. Бурный продолжительный это. Попал. Держи. Да. Смотрите, если рассматривать с точки зрения опять же облака, тяга ногой, смотрите. Делали. Ударили и опять тяга вот той ногой, хорошая, аж до этих пор. Постановка. Сегодня может объяснение проведу больше с точки зрения тяг с тобой.
тянуть все тело стопой. Но в каркас тянуть, а не просто куда-то тянуть и какой-то потерянной ногой. Стопа должна соединиться полностью с каркасом. Да, близко поедем. Немножко тоже вперед на голову. Ну, ищите точность, ищите. Ногой ему как бы на ножку. Смотрите, Выжимаешь его. непосредственно выращивание потенциала и приемов тайцюань. Великое множество рождается. Вам главное проработать основы, создать спирали в теле, круги, вращения, силу, запустить силу, подключиться к небу и земле. Применение это называется уровень квадрата. Когда вы круг наработали, применение это углы выхода силы. Просто хотите здесь выбросить силу, хотите здесь, хотите здесь, хотите здесь. Но если нет круга, у вас нечего применять. Если нет потенциала наработан, тоже нечего применять. Если есть сила, которая пронизывает тело, хоть просто коснись человека, он сам упадет, отлетит. Вернее, не так. Произойдет то действие, которое наиболее гармонично не только для вас, не только для него, а для всех. Это идеальный уровень описания Вселенной. Так. Следующее упражнение. Ветер качает или переворачивает лотос. Фэнбай, хылян. Движение вот такое. Мы закончили. Попозже. Мы закончили в эту сторону. Перешагиваем в стопе. Руки пропускаем вот сюда. Раз. Смотрите, далеко пропустим. И дождаться переворота. Два. Запускаем вертикальные круги теперь. Конечно. Вот это вот движение, вот на этом остановимся. Все, тут достаточно. Еще раз. По линии компаса. Смотрите, пропустили. Дождались переворота рук, смотрите. Дождались. Опять в другую сторону. Пропустили до предела. Вертикаль теперь. Рука. Одна внутрь, вторая внутрь. Выворачивается круг. Просто рука свободная, вот так поднимается. А вторая подает. Все. Это подготовка для следующего движения. Или можно вот так это все задать. Следующее будет вам знакомое. Играть рукавом среди облаков. Вот, выровняли поясницу, руки проплыли. Расслабились на другую ногу. Руки проплыли. Вертикальный круг теперь. И дождаться предела. Так, давайте вместе со мной, то что вы плаваете. Спиной. Я встал, вы за мной повторяете. Наступанием на ногу решаем вот этот вопрос. Раскручивание поясницы. Раскрутили. Дождались переворота рук полного, до конца довели. До конца и расслабьте поясницу, руки перевернутся. Вот. В обратную сторону. На вертикальный круг. Вправо уходит. Рука всплывает в круге. Она просто расслабленная всплывает, пальцы расслабляются, попадают в круг. Все. Потом от него оттолкнемся для следующего движения. А можно еще раз? Делается в темпе, иногда вот так делать, смотрите. Импульс ветра. Вам что важно в этом движении? Нет. Вообще руками. Почему делаем руками? Уже сколько лет занимаемся? Все делается стопами. Вы должны... Смотрите, вот у нас был угол под 45 градусов. Вот были такие руки. Мы только наступая на ногу, уже отпуская вторую, выравниваем поясницу. Этого в принципе должно хватить, чтобы движение в руках продолжилось до этого угла, как в цигунах. Помните вот? Дошло. С правой ноги на левую вес перенесли, руки пошли сами через поясницу сюда. Теперь отпускаем опять на правую ногу, только вертикальным кругом теперь, одну руку. А вторую держим на горизонте, вот она пойдет тогда, видите? И добиваемся, открывая ногу. Нет, надо было здесь ногу открыть. Сюда.
Теперь сюда. Пошли. Здесь, открывая ногу, получаем вот это вот движение. И доходим. И наматывание сделаем. Для того, чтобы назад пошли. Да-да-да, уже пошли. Это следующее движение. Попробуйте вот это вот помотать. Чуть-чуть. Вот оно. Раз. Предел. Смотрите. Предел. Предел. Открывайте ногу с вертикальным. Предел. Все. Не так много здесь движений. А потом открывается свобода, выглядит вот так вот. Смотрите. Руки как водоросли в воде. Обе. Непонятно? Ну, наверное, сильно жарко. Нет, вроде Ну, понимаю, ребята, доработаем. Да, да, Юр, правильно. Только смотрите, на стопу жестко становитесь, вот на стопу, вас начинает раскручивать. Передайте этот импульс на руки, да, передали. Теперь вес поменяли на правую ногу. Руки сюда проплыли. Открыли от правой, на левую. Открыли от правой ноги. От левой ноги правую. И пошли вертикальным кругом. И по ноге собрали круг. По ноге рука собрала. По направлению стопы. Самая подходящая форма один будет так. Кайфует, так? Станьте места. Да, Юра, да, вот так. Все. Так, это наша мова. Нет, там как раз и есть. Там потом свобода, когда открывается, вот смотри, раз, вот, вроде бы полностью, а стойку дальше может пройти. Да, еще и вот так. А потом вообще лимфозин часто встряхивает. Встряхивает. Какой ветер? У каждого свой ветер, понимаете? Там не написано какой, там написано ветер качает лотос. Какой лотос еще, маленький, большой, да, сильный ветер у кого-то. Но в тексте, в песнях направляющих написано большой ветер качает лотос и переворачивает лотос. Вот, смотрите, вот это качает. А вот это уже это переворот. От аэролив-1 идет, качать, переворачивать, играть еще, вращать. Сколько много смысла. Китайский язык зависит в том числе от глубины читателя, китайского же читателя. Понимание китайского текста зависит от глубины. Понимание читателя, от подготовленности читателя. Чем интересно.